гуде над случшун навальница, дрыжить колышется земля, в огне пожара у край дымится, край мирной працы, край селян, у горы крумкач драпежит черный, текуя штось крозь едкий дым, але на варте непокорный, стал батька с сыном молодым, насупилася пуша строга, шапочется галлё галин, шумить узрушенной тревогой, зове повстать на збройный чин. И повстають сутоння у тьмяных, сыны лясов, багны, болот, за край свой родный потоптаный. Нема нідзе ім перашкод. Не сумуй по мне, старая, будь здорова, мати. Ворог край мой разбурая, тишь сидеть мне у хати. Тишь на тое поливала ты землицу потом, кап теперь я настогнала под московским ботом. Хей-йо-хо-хей, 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 хей-йо-хо-хей. Тишь на тое мне об доле пела над колыской, кап тепер яна марнела под пятой российской. Лепш свободным легче у поле, а дворожай коле, чым отдать себе у неволю, ды тебе матуля. Хей-йо-хо-хей, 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 хей-йо-хо-хей. Поранить пойду свободу, биться с гадом лютым, что несе моему народу здейки ды пакуты. Будем живы, будем рады лёсу молодому, а покуль не знишим гада, не чакай до дому. Хей-йо-хо-хей, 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 хей-йо-хо-хей. Хей-йо-хо-хей, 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 хей-йо-хо-хей.